Добрый день. Сегодня у нас следующее видео на тему «Почему дымит камин?». Мы сегодня простую, но очень важную составляющую дымления правильно сделанных каминов рассмотрим с вами. Это, тут сейчас дрова тут прогорели. Вот смотрите, топка Invicta. И сейчас мы тут распалим новые дрова. И вы поймете, о чем я хочу сказать. Основная причина, когда растапливают камин, надо заострить внимание свое на то, что дрова или бумага, или что вы там, как вы будете растапливать, чтобы оно находилось под задней стенкой. Вот сзади. Я сейчас расположил спереди. Поближе к переду. И вот вы видите, частично в этом переходном, пока сильное пламя не пойдет, немножко клубы сюда будут выходить. А если расположить это все у задней стенки, вот так, то тогда холодный воздух не может здесь сделать клубы, завихрючивания такие. И оно по задней стенке поднимается, и всегда уверенно вы не будете получать какого-то дымления во время распаливания своего камина. Это большое заблуждение, что камин дымит при распаливании. Его надо просто правильно распаливать. Запомните, это делается у задней стенки. Всегда от задней стенки идет распаливание. Тогда холодный воздух не будет заходить за костер и не будет выталкивать его вперед. Такая простая, надеюсь, вам она помогла, мудрость. Спасибо за внимание. До новых встреч.